И снова всем привет, с вами канал Android Software. Сегодня у меня на обзоре будет бюджетная и интересная клавиатура Acco Mons-Geek Fan 60 Pro. Это компактная 60% проводная клавиатура с магнитными переключателями, минималистичным дизайном и множеством настроек. Помимо этого, клавиатура получила процессор ARM Cortex M4, ARGB подсветку со скоростью обновления 500 Гц, полупрозрачные PBT кейкапы с гравировкой кириллицы и латиницы, Hot Swap систему, свечи Acco Glare с эффектом холла и много чего еще. Поставляется клавиатура в фирменной картонной коробке. На лицевой стороне изображена сама клавиатура, а также указан бренд и модель. В моем случае это Acco Mons-Geek Fan 60 Pro RU. На одной из боковых граней присутствует контактная информация производителя, QR-коды, ведущие на официальные магазины, серийные номера и также указан комплект поставки. Итак, давайте откроем коробку, достанем все содержимое и посмотрим, что входит в комплект поставки. Из названия Acco Mons-Geek Fan 60 Pro RU мы можем понять, что у меня версия для России, в довольно классическом белом исполнении, получившая гравировку русских букв с завода. Данная клавиатура изготавливается в различных цветовых решениях, в том числе в очень необычных, и каждый сможет подобрать для себя то, что ему больше нравится. Итак, внутри коробки находится сама клавиатура, упакованная в пакет. К ней мы вернемся чуть позже. Также тут есть еще одна длинная коробка. Давайте посмотрим и на ее содержимое. В ней расположился универсальный съемник или по-другому пуллер, так сказать, два в одном, для снятия кейкапов и свечей. Довольно интересное и удобное решение. Следующее, что тут есть, это кабель для подключения клавиатуры к ПК длиной 170 см. Кабель белый, имеет качественную оплетку. С одной стороны находится стандартный USB-A коннектор, а на другом конце находится Type-C. И последнее, что тут есть, это гарантийный талон и иллюстрированная мультиязычная инструкция, в которой присутствует и русский язык. Теперь давайте более детально рассмотрим саму клавиатуру. Она оснащена пластиковой крышкой, которой можно воспользоваться и накрыть клавиатуру, если вы ей не пользуетесь долгое время, и таким образом защитить от пыли. Mons-Geek Fan 60 Pro – это компактная 60% клавиатура, которая стала одной из самых доступных клавиатур с эффектом холла. Для тех, кто не в курсе, в клавиатурах с эффектом холла вместо традиционных механических переключателей используются магнитные, что обеспечивает более плавное срабатывание, более быстрое время отклика и шикарный уровень персонализации. Mons-Geek Fan 60 Pro на первый взгляд это минималистичная клавиатура без излишеств, с четкими линиями и простой раскладкой. Качество сборки скорее функциональное, чем роскошное. Но пусть вас это не вводит в заблуждение, она достаточно прочная для повседневного использования. Корпус изготовлен из ABS пластика, который может и не выглядит премиальным, но не кажется хлипким и дешевым. При нажатии на раму она практически не прогибается, отчасти благодаря алюминиевой пластине внутри корпуса, которая придает ей некоторую жесткость. Что бросается в глаза, так это то, насколько компактной и легкой кажется Fan 60 Pro. Ее легко можно брать одной рукой и перемещать, что делает ее отличным вариантом для тех, кто любит часто менять расположение предметов на рабочем столе или же перевозить клавиатуру с собой. Клавиатура имеет небольшой вес, всего около 510 грамм, и это ее плюс, то есть вам не придется таскать с собой кирпич. Из портов тут присутствует только один USB-C, который расположен на переднем крае клавиатуры, что является продуманным решением для прокладки кабелей. Кстати, комплектный кабель довольно простой, но при этом гармонично смотрится и работает отлично. С тыльной стороны расположились 4 прорезиненные ножки, 2 снизу и 2 сверху. Также есть и 2 выдвижные ножки с противоскользящей вставкой. У ножек 2 уровня наклона, которые можно откинуть, увеличив тем самым угол наклона. Итого получается 3 положения наклона. Клавиатура благодаря этим ножкам не скользит ни по столу, ни по коврику. Не все бюджетные клавиатуры оснащены регулируемыми ножками, поэтому это приятно.
Кейкапы также заслуживают упоминания. Они изготовлены из PBT, что является плюсом, потому что они не блестят и со временем не изнашиваются, по сравнению с более дешевыми колпачками из ABS. Символы полупрозрачные и напечатаны сверху. Эффекты подсветки ARGB с частотой обновления 500 Гц обеспечивают освещение без мерцания, что снижает нагрузку на глаза и улучшает настройку. RGB подсветка хорошо просвечивает через символы на клавишах. Подсветка яркая и настраиваемая. Она добавляет индивидуальности, не будучи слишком броской. Имеется множество режимов работы, которые можно переключать прямо на клавиатуре с сочетанием клавиш или же через специальное ПО на компьютере. И сейчас на своих экранах вы видите все режимы подсветки. Цвет RGB ярко просвечивается сквозь напечатанные сверху колпачки клавиш. Рассеивание достаточно приличное, а яркость регулируется на нескольких уровнях. Геймеры, которым нравится экспериментировать с RGB, оценят эту гибкость. Somewhere much deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see. Whoa, it's taking over, damn no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner. Some can't stay sober, looking over all their shoulders, like moving boulders just to get out of the home. It sucks, I've had enough, I don't wanna feel the stuck under the rug, all my problems that I shove. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. It sucks when you finally feel like giving up. Oh God, no luck. Everything feels like you're sticky stuck. I'm lost, handcuffed to the bed where I sleep. Don't give a fuck, can't stop. Unplug, feeling overwhelmed. I think I've had enough. Gotta find a way to get some energy. Gotta find someone who's a good friend of me. I need purpose to make it all worth it. I'm still searching and I'm still learning. I want a life that's filled with memories, not a life with regret in front of me. I need focus to keep me from hopeless psychosis if I keep moping. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I got nightmares in my head, I fear that the thoughts build up until I can't hear, that my mind fills up into a creature, and it haunts me somewhere much deeper. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. I've been feeling weird, I can't seem to focus good enough, nothing's really clear, sometimes it could be a little tough, I just need to feel like the end's in sight for me, but let's be really real, anxiety can foggy all this stuff. Переключатели — это главная фишка этой клавиатуры. В моем случае установлены свитчи ACOGLE. Это не обычные механические переключатели, это переключатели с магнитным эффектом Холла, которые обеспечивают уровень точности, который можно найти только у клавиатур высокого класса. Благодаря ножкам коробчатого типа практически отсутствует люфт, а тактильная отдача ощущается плавной и равномерной. Переключатели предварительно смазаны, что уменьшает скрипы и нежелательные шумы. Конечно, звучание не поразит аудиофилов, но в конце концов это все-таки пластиковая клавиатура. А сейчас давайте послушаем, как звучит клавиатура.
Также у клавиатуры есть свое фирменное приложение, которое значительно расширяет ее возможности и настройки. Одной из отличительных особенностей программного обеспечения является возможность регулировки точки срабатывания магнитных переключателей. Вы можете точно определить, какое усилие или ход клавиши требуется для регистрации нажатия. Вы можете установить его на уровне от 0,1 мм до 3,4 мм. Такая функция обычно доступна только в дорогих клавиатурах. Если вы увлекаетесь играми, то одна только эта функция стоит своих денег, потому что она позволяет настраивать клавиатуру под свой стиль игры. Функция быстрого запуска еще одна фишка, и она работает безупречно. Вы можете настроить мертвые зоны и сбросить точки, чтобы минимизировать задержку ввода, что идеально подходит для динамических игр, где важна каждая миллисекунда. Есть даже поддержка расширенных функций, таких как DKS, динамическое нажатие клавиш, и SOCD, одновременное нажатие противоположных кнопок, которые чаще встречаются в контроллерах для файтингов. Возможно, они пригодятся не всем, но это приятный бонус для тех, кому они нужны. Настройка RGB проста, вы можете переключаться между предустановками или создавать пользовательские профили освещения, назначая цвета определенным клавишам. Макросы – еще одна область, в которой Fan 60 Pro не уступает другим. Настройка макросов не слишком сложна, вы записываете последовательность нажатий клавиш и назначаете ее на любую другую клавишу. Калибровка переключателей – еще одна полезная функция, встроенная в программное обеспечение. После выбора типа установленных переключателей вы можете выполнить быструю проверку, чтобы убедиться, что все работает правильно. Этот шаг помогает устранить любые несоответствия в срабатывании, гарантируя, что каждая клавиша будет одинаково ощущаться под вашими пальцами. Можно скачать созданные другими пользователями или поделиться своими созданными вариантами подсветки, анимации, макросами или настройками. Можно войти или создать учетную запись. Также можно посмотреть и при необходимости обновить версию приложения и версию прошивки. Печатать на Fan 60 Pro на удивление приятно. Клавиши нажимаются легко благодаря силе нажатия 40-45 грамм, которую обеспечивают магнитные переключатели ACOGLE. Если вы привыкли к более тяжелым механическим переключателям, вам может потребоваться некоторое время, чтобы привыкнуть. Но как только вы это сделаете, вы оцените, насколько плавно и легко это происходит. После длительных сеансов печати ваши пальцы не устают, что является большим плюсом, если вы часами работаете над документами или проектами по программированию. Отсутствие колебаний в стержнях клавиш также повышает устойчивость. Для игр эта клавиатура тоже отлично подходит. Функция быстрого срабатывания позволяет выполнять невероятно быстрые последовательные нажатия без каких-либо задержек. Некоторые могут заметить, что настройки по умолчанию поначалу кажутся слишком чувствительными, но изменение точки срабатывания в программном обеспечении быстро решает эту проблему. Возможность точной настройки срабатывания с шагом в 0,01 мм обычно встречается в моделях высокого класса, поэтому наличие такой функции здесь кажется настоящим подарком. Задержка – это тоже не то, о чем вам нужно беспокоиться. Частота опроса достигает 8000 Гц, обеспечивая практически мгновенный отклик. Также хочу напомнить, что у меня есть сообщество в Telegram, ссылка на него находится под видео. Там вы найдете все мои видеообзоры, а также посты о скидках, акциях и различных интересных товарах. На этом все. Всем большое спасибо за просмотр. Если данное видео вам понравилось, обязательно поставьте лайк, а также не забудьте подписаться на мои каналы на YouTube, Яндекс.Дзен, ВКонтакте, Рутуб и Telegram. А я на этом с вами прощаюсь и всем до новых встреч.